Всем привет, ребята, с вами я, снова 1.04, извиняюсь за долгое отсутствие. Ну, просто я снимаю, я не придумал часы, не может быть это вы не видели, я долго не выкладываю ролик. Вот собираюсь сейчас снять что-то так, не даже если это будет за этим, если он тем более. Это